Na, hast du was drinnen gefunden? Nein. Oh, dann war der Osterhase wahrscheinlich draußen. Oh, hier auf der anderen Seite. Hast du was gefunden? Schatzi, aufpassen bitte, aufpassen. Hier. Oh, cool. Und noch für mich eine Flasche. Oh gut, Oh. so viel Geschenke. Und Eier. Das gibt doch nicht so viel Geschenke da. Na, such mal, vielleicht findest du noch was. Ich sehe dich nicht, Schatz. Schatzi, warte kurz. Na, Schatzi, aufpassen bitte, aufpassen. Das ist... Ein Buch. Hey, ist das Ein ein Osterbuch mit einem Hasi. Und noch die Schokolade liebe ich nicht. Ja, aber der Hasi weiß das halt nicht. Der hat sich halt eine andere gekauft. Und hier ein Ei. Und noch meine Lieblingsschokolade. Hey, super. Oh, so viel Geschenke, das ist aber Und ein Wahnsinn. Buch. Und noch das. Oh, und noch Schokolade. Und was ist das da? Ach, Schatzi, das sind Arechi. Arechi sind das, in einer Dose. Ich habe auch richtig gekriegt. Und hier meine Keks. Meine Lieblingskekse. Und noch Schokolade. Und das. Oh, was ist denn das? Ein Ei? Ein Spielzeugei. Opa, schau. Das habe ich gekriegt. Und ist noch was irgendwo? Ich sehe noch mal so viel. Das nicht. Oh, noch mal Schokolade. Und noch Autoschokolade. Autoschokolade. So, ich habe noch Auto nie gesehen. Zeig mal hier. Opa, das habe ich gekriegt. Есть еще что-нибудь? О, еще что-то было. А вон еще шоколады. Das war aber Nochmal Schokolade. Oh, da war aber ein großzügiger Hase war da. Wahnsinn. Schau hier. Aber ist noch etwas? Hast du schon den ganzen Garten abgesucht? Wahnsinn, so viel Geschenke. Ich glaube, du hast den ganzen Garten schon abgesucht, Schatzi. Oh, schau, wir haben Blumen unterm Fenster bekommen. Da. Schau. Schau, wir haben schöne Blumen unterm Fenster. Oh, du Bazi, bitte. Lass die Blumen wachsen. Willst du Oma schenken? Oma, warte. Verschoss er wow. Schatzi, vorsichtig, Baby, bitte. Ja. Jetzt mache ich das Ei auf. Machst du das Ei auf? Ach so, das, was du gerade gekriegt hast. Ja. Ist da was drinnen? Ja. Aber wie mache ich es auf? Wie mache ich es auf? Ich kann es nicht aufmachen. Macht ja auf. Прекрасная погода для гриля. Ветер. Солнце ушло. Спирта у нас не оказалось. Пытаемся разжечь теперь как-то деревом и бумагой, и дровами, и чем только не разжигаем. Грязь, конечно, такая. Сейчас еще надо все это как-то убирать, все это подметать здесь. Сейчас после того, как снег сошел, я еще ничего этого не убирала. Ой, ты моя зайчка. Посмотри к маме. Посмотри на маму. Маузи. Ой, не хочет. Маузи. Маузи. Не хочет на маму смотреть. Вот такую кучу львин получил.
от зайца. Принес ему зайчик книжку. Зайчик положил ему в гнездо книжку про зайцев. Такую вот бутылочку брать с собой в поход. Они вот у них скоро опять будут в садике. Они едут на этот альпака-гуф. Это то есть такой, где двор, или как это называется, с этими животными альпака. У нас здесь есть. Ну, довольно далеко отсюда, но они вот едут на автобусе. Ну, конечно, целую кучу шоколада разного. Вот в таком гнезде вот она лежала с яичками. Я вот так вот положила сюда. Такой покупаешь в супермаркете эту бумажную соломку, травку. Там вот от Линд таких вот зайцев. Здесь один игрушечный внутри еще. Что у нас еще там? Ну, это, конечно, куча разного шоколада. Такие маленькие зайчики шоколадные. Вот такой вот заяц с яичками с шоколадными. Потом такие вот конфеты. Это вот такое яичко было еще пластмассовое. Вот такое вот яйцо. И тут вот Playmobil игрушка вышла. И он, по-моему, эту игрушку забрал с собой. Пошел он с Омой гулять. Потом еще вот эти вот, он любит очень есть эти вот пистации, которые без соли я ему даю. Вот написано здесь unsalted. Не написано здесь только по-английски. Вот он их очень любит, и поэтому я ему их тоже положила в гнездо. Ну, печенье еще его любимое. Он же у нас очень такой экстрик. Он есть только такое печенье. Вот так вот. А еще одно гнездо Лион не нашел. Нужно его еще найти. Когда они вернутся с бабушкой, они пошли на его нам тракторе кататься. Но мы вот это вот гнездо еще найдем, обнаружим. Я еще сюда еще несколько шоколадок положила. Вот это вот Рита. И еще две такие, это любимые Лиона шоколадки био. И потом еще вот такой вот мыльные пузыри. Тоже он очень любит мыльные пузыри делать. Надо еще найти это. Где-то пошли гулять. Гори, гори, моя звезда. Потерялась, блин, решетка туда из серединки, и теперь туда падают, конечно, угли. Надо как-то это закрыть, но мы не можем придумать как. Я сейчас буду здесь подметать. Потому что это, конечно, так не пойдет. Ой, Маузи. Hat gerade noch ein weiteres Nest gefunden, das du übersehen hast. Musst du noch mal suchen. Ja, irgendwo ist noch ein Nest im Garten. Du hast es nicht gefunden, mein Schatz. Wir suchen, Schatzi. Wir suchen. Топор лежит. Gefunden? Ja. Du hast aber schnell gefunden, mein Schatz. Das ist Schokolade und Seifenblasen. Hey. Ja, schau. Wahnsinn. Schau. Ich wusste, dass ich... Du wusstest, dass du Seifenblasen kriegst, ha? Ja. Meine Schokoladen, die ich sau. Mein Lieblingsschokolade. Zeig nochmal. Zeig nochmal deine Lieblingsschokolade. 2 Stück. Ja, schau, der Reisi weiß, was für Schokolade du magst. Schatzi, und wo ist das Auto? Ah, da ist das Auto. Da ist dieses Auto. Das ist dem Playmobil. Seifenblasen. Und noch die Schokolade. Die делается, а ты делаешь. Die mag ich nicht. Doch, das ist ganz normale Schokolade, Schatzi. Mit Körner. Nein, das ist nicht mit Körner. Das ist ohne Körner. Aus diesen Körnern wird Schokolade gemacht, Leon.
Das sind Kakaobohnen, aus Kakao wird Schokolade gemacht. Die liebe ich. Ja, die liebst du. Sonst ist gar nichts drin. Ja, aber das war doch... Schau, was für ein Riesenberg du da hast. Смотри, какая гора. Да тебе еще больше. Целую гору ты получил в подарок. Schatzi, was ist denn da unten? Что это там за валяется за бумажка? Da unten unterm Tisch, was ist das, was da unten liegt? Ist das Das von meinem von deinem Auto? Ja, Ach so. das was cool. Kannst du das? Bist du nicht Schau, ich mach den Tisch zur Seite. ein Türchen? Ja, stell da mal ein Körbchen. Ach so, Maya, Mama muss markieren. Ja. Was macht Oma da? Oma fängt mit der Gartenarbeit an, schau. Oma начинает с работы в саду. Да, вот именно. Я тоже уже их искала, свои садовые ножницы. Я не знаю, где они. Ja. Wunderbar. Wunderbar, jetzt regnet's. Теперь дождь пошел. Грилем, блин. Ну ничего, мы растянули крышу. У тебя компьютер все дома, да? Да. Мы растянули крышу и теперь сидим теперь под крышей. Klaas! Gleich, Schatzi. Klaas! Gleich, Bibi. Вывод до звезда, прикольно, обнимала. Вот так вот. Katzen. Спасаемся. Katzen! Ja, siehst du, das ist alles Katzen. Katzen! Лучше овощи помыли уже. Отопление, это как то же самое, как если в поход идти. Ты ничего не помоешь, ничего не сделаешь. Самое, что поход говоришь? Ну. А это как открывается? Как открывается? Как это открывается? Что там было холодно, мама? Это же что, мясо? Вот оно. Ничего страшного там нет? Что мясо закрыто, что крышка сумки не закрыта. Это такое мясо, блин, Там один температура жир. такая же. Вся рыба. Хватились на топливо. Проверено топлено, там тепло, да? Это чье мясо? Понятия не имею. Я все равно ложу кетчуп. Ну, давай. Auch! Вот так кетчуп, я дам махту кетчуп, добра. Мясо такой странный цвет. Одну желтую, одну красную. Ну, оно обычно же пожаренное. О, а вот ротник начал. Так, куда мне... Обычно оно же поджаристое. Ой, мясо, конечно же, ужасно, как я думаю. Я вообще мясо не ем. Мы сами себя покупаем хюнхен, шпизы и вюрстchen, и все. Потому что это мясо вообще не люблю. Или мы покупаем мясо только в Мискирай. Хорошее. А это же не мясо, это же отходы. О, только уже сломалась. Куча туда валяется. Да нет, это единственное. Вон. Марина сейчас смотрит, это не вкусно, то плохо. Как всегда. Значит, ты будешь все здесь. Ай, осторожно. Паша. Папик. Я уже прогорела. Это что не нужно. Тихо. Нет, она чуть-чуть бросает. Ой, солнышко выглянуло. Здесь так пахнет мясом, Олег, смотри, идет. Нельзя ни в коем случае. Да, надо котлетки делать, как Самуэл делает. Да. Если уж просто у меня будет, если у меня захочу кошку, я ни за что не, она мне даже кормится, даже нюхать не будет. Я возьму себе котенка. У меня будет только Да, мясо есть. надо было взять точно, как я хотела, колбасу и сыр с собой. Хотя бы это было бы. Тарелки у вас патриотичные. Ну, теперь хоть мясо. Солнце, блин, ушло, жалко. Только что было такое солнце классное. Это такое пиво? Чешское? Нет, это пиво. Мяско готовое. Дай А куда мне ты свою тарелку тарелку, денешь? дай мне свою тарелку, я поставлю на стол.
Ножницы мешают. Ножницы мешают. Да, ножницы мешают. Ножницы зря сюда пришли. Нам 2 столика мало, нам нужно больше. Это тоже.